Добрый день, всем привет. Давно уже ничего я не выставлял, но вот решил сейчас немножко выставить. Хочу показать, как я справляюсь с этими, со скрипами, да с дребезжанием. Вы знаете, в доме на колесах всегда что-нибудь скрипит, что-нибудь дребезжит, так что такие проблемы всем, наверное, знакомые. Ну, есть простой выход из этого положения. Вот при помощи вот такой уплотнительная масса, наверное, по-русски называется, да? Тут она называется дихтмасса. Называется декозель. Показать. Вот декозель, но только вот именно вот с таким номером надо. Да? Потому что другой номер, они немножко по суше, и он не так тянется. Ну, в общем, я пробовал другой, как-то думал, что все одинаковые, купил, а домой принес, оказалось, что не это. Ну, номер не тот. Ну, для других надобностей он подошел мне, в принципе. Но он совсем другой, он туже и это, ну, не такой эластичный. А этот я беру и выжимаю его просто. Вот я вот заготовки сделал, да, но они у меня уже давно. Это уже, наверное, наверное, сколько уже у меня это? Ну, наверное, с полгода точно вот эти вот у меня. Он растекается, тяжело оторвать. Но он легко убирается, знаете. Вот такая зараза клеится. Ого, это он уже вот полгода лежал, так присобачился к этому пластику. Вот, друзья, вот видите, убрался без следа. Вот кусочек остался, да, я, конечно, могу его даже рукой снять. Да? Можно и рукой убрать. А можно, если остаются вот такие небольшие, я просто беру опять этим пластилином, раз, и все. Если вот так где-то что-то приклеили, какую-нибудь картинку или что-то, остается немножко, опять этим же раз, и убрали. И вот такие вот. Потом вот с такой тюбой я их я оставляю, просто он лежит, сколько у меня уже тут в машине. Где-то что-то заскрипит, я кусочек оторву, раз вставил и... Вот, например, тут на дверях, да, вот двери. Вот тут вот заложим. Пальцем придавишь туда побольше, чтобы туда напихаешь. И он и склеивает, и не скрипит. А все знают, наверное, что вот эти всякие прокладки подкладывают, там это. Потом щиток приборов, там где вот пластик или что-то, все это приклеено. Тут у меня все подклеено им. И сейчас так ничего не тарахтит, вообще ничего. На дверях вот все же знают, пластик, это же все говно, честно говоря. Ну, вот так просто оттяну пластик назад, туда напихаю, придавил, и все. И приклеено, и не скрипит, не дребезжит. В общем, везде, где можно, где нельзя, все туда вставляется. Вот тут тоже все. Оно раньше, говорит, тарахтело, она же, это все пластик. Сейчас тут все заложено этим. Потому что, ну, вон мобиль всегда что-то тарахтит. Ну, а потом еще вот такие вот, например, столик вот этот. Он тоже приклеен, такие пятачки подложил, придавил, и все, никуда. Тут он бомба фест стоит. Вот кофейня, тоже все приклеено. Друзья, все приклеено. Никогда никуда не... Уже я сколько так езжу, наверное, года 3-4 вот так делаю, пользуюсь вот этим. Все что угодно можно подклеить. Единственное, вот картинку вот эту я клеил, да, чуть выше она была, и она сползла у меня.
жарко было, и она съехала. Ну вот сейчас она сюда уперлась, и это. Вот это тоже приклеено. Все приклеено на этих. Вот этот стол, вот я тут добавлял еще немножко. Тоже под низ подложил, такие пятачки придавил. И все, она не скрипит, как. В общем, ну что еще? Где еще я приделал? Ну вот так. Вот все, что скрипит, тарахтит. Вот эту тарахтело грубо, да. Взял, ну это надо аккуратнее сделать. Вот простой пример. Вот приклеил, и все перестало. А то под духа тут тарахтело, сейчас нет. Так что вот так. Да, вот чуть не забыл. Еще хотел показать, вот, например, вот это вот, как она, блин, это камера, кэш-камера или хрен его знает, да? Она с GPS-ом тут, со всей этой. И провода. Вот провода заложены там. Но они же всегда вываливаются, да? Там есть место для кабеля. Ну и вот происходит то же самое. Черный, он как пластилин. Там он вставляется, там есть место. Взял кусок, заткнул, все. Никуда не вываливается, никуда не падает. И там также. И все, и кабель лежит, его не видно. А с той стороны не видно. Там он туда заложен. Ну, в общем, понятно, да? Можно, если где-то кабель вот так вываливается или что-то, придавить. Там где радио, там 1000 кабелей. Тарахтят все все это. Там немножко подклеишь, там немножко склеишь. И очень удобно на этом. Вот, например, я проводил еще там габариты и кабель. Надо было кабель удлинить, соединить. И чтобы вода не попадала, да, потому что если вода попадет, пропадет быстро. Ну, поэтому берешь кусочек, облепил как пластилина, все, никакая вода туда не попадает, ничего не это. В общем, фантазия, у кого есть, можно много найти применения, да, для этого. Так что вот пробуйте. А я говорю, я вот раньше все время вот эти, ну, каждый знает, эти подкладочки, приклейки всякие там. Это все такое нехорошее. С этим намного проще, удобнее, так что. Ну вот. Что еще? Ну, вроде так и все. Ну, в общем, применять можно кругом. Я говорю, вот тут у меня тарахтит, вот, да, когда тарахтело. Все подложил, подклеил тут вот сзади, да, засунул. И все, и сейчас никаких этих, все крепко, все. Вот часы тоже приклеены на этом. Видите? Тоже чуть две положил, придавил, все. Оторвать надо, оторвал. Никаких следов не остается. Так что вот. Так, ну вот вроде и все, что хотел показать. Кстати, друзья, если надо оторвать назад, да, очень отрывается, ну, нелегко, но ничего не сломаете, это точно. Просто, например, вот я снимал вот этот стол, который мой, да, это площадь большая, и надо потихоньку тянуть, и она постепенно это отходит. Так что ничего не сломается, ничего не это, без проблем. Я уже кофемашину снимал, и это тут переставлял, переделывал. Так что все убирается без всяких следов. И это не то, что вот это вот, как называется, теза вот это вот, да, двусторонняя. Приклеишь, оторвать тоже можно. Но всегда остается вот это говно, которое потом никак, короче, такие проблемы убрать. Если где-то с пластика еще как-то может это, а если с мебели шкрябать же не будешь, да, ни ацетоном, ничем не это.
не пойдет, все будет испортиться, да, поэтому, как сказать, ну, вот самый оптимальный вариант, вот это вот, я вот сколько уже пользуюсь, и вот где уплотнить что-то, где-то вот пробегает или что-то замазал, просто он клеится к пальцу, я палец намочу и при этом, как силикон, только он, всегда можно убрать его, и он не сохнет на солнце, вот сколько я уже говорил, эту вот маркизу я сверху полностью всю длину маркизу, где она прикручивается на крышу, я заложил вот этот, но еще жидкий он был. На самом деле он не такой. Когда он здесь в тюбе, он это, ну какого такого, ну как силикон, вот такой густоты. Так что можно наложить, потом палец намочил, придавил и все. И вот сколько уже, 5 лет там сверху, я вот недавно мыл крышу, посмотрел, он как был мягкий, так и... Короче, единственное, что с него, вот если дождь, да, и потом потеки от него происходят, вот эти черные, как на Вонмобиле, знаете, всегда, да, вот эти вот, ну, со временем, оно на любом доме на колесах всегда вот эти вот, называется Регенвассершпуры, да, так что, ну, это ничего не сделаешь. А вот внутри, я говорю, вот все, что здесь в машине у меня, где все тарахтело, где это, обычно я пластик немножко отодвину, ну, сколько можно, наложу туда, потом придавлю, он сдавливается до такого состояния, как такого вы хотите, да, ну, раздавить его можно, и потом он и не скрипит, и склеивает, да, как, ну, вместе, как, так что, вот, пробуйте. Может, кому понравится. Ну вот, наверное, на этом, наверное, вот и закончим сегодня, да. Вот такой Декозиль. Сейчас я покажу поближе. Вот с таким номером надо. Потому что вот этот вот самый, который мягкий, тягучий такой очень. Я доволен. Они вот разных цветов есть. Есть черный, есть такой серый. Ну, почти белый. Ну, так что вот такие вот дела. Ну все, всем привет. Всем самого наилучшего. Здоровья, удачи. Ну и до следующего раза.